Стук провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный звук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь.